There's no one in town, I know. You gave us some place to go. I never said thank you for that. Ну, мы познакомились в клубе метро, мы пошли на первом курсе с подружками в клуб, ну, так отдохнуть. Вот, мы с друзьями пошли отдыхать, вот, я давно уже искал девушку. И подходит ко мне там молодой человек, такой прилично одетый, такой подходит, ну, там, вот, можно с вами познакомиться? Ну, и как-то завязался разговор, потом где-то через неделю мы встретились, пошли в кино сходили, в общем... Понравились друг другу. Так завертелось, закрутилось. И вот мы уже 4,5 года вместе. У нас уже сегодня свадьба. Зимой было где-то минус 20. Мы гуляли всю ночь по городу, потому что опоздали на метро. По-моему, он первый сказал, что он меня любит, как бы, ну а я ответила взаимностью, ты уже 15 мне люби. Одновременно практически. Я колечко положил в мягкую игрушку, вот, и положил в шкаф, в вакуум. Попросил достать коробку из шкафа. Я, ну, полезла за коробкой, а там в шкафу сидит медвежонок. Я достаю, он такой беленький, у него в руках красненький конвертик. Смотрю, думаю, ну, интересно, там, думаю, может, конфетка или что-нибудь такое. Вот, он подходит ко мне, достает из письма колечко и встает на колено и говорит: вы не ходили меня замуж. На будущее, ну, как бы жить вместе, вот, ну и дети, конечно. А счастливые дни, проведенные вместе, это всегда радость. Любит не за что-то, любит просто так. Это только не любит за что-то. Не знаю, люблю и все. Со всеми его плюсами и минусами. Люблю эту голубоглазую сладкоежку. Я рад, что так вышло, что мы женимся с тобой. Вот. Счастлив очень. И благодарю судьбу за этот шанс. Я тебя люблю. We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See.